Не дергай это дерево за ветки, съедобного оно не породило. И рыбы, что в пруду обосновались, костистые в питание непригодны. И горек виноград вокруг беседки, и кролик невкуснее крокодила. Ступай-ка дальше, сглатывая зависть, мы живы, бесполезны и свободны. Там дальше, к твоему жилью поближе, леса охотно жертвуют собою. У них теперь сезон плодоношения, из лета наступающий на осень. Из нас никто покуда не унижен корзиной, лопатой, косою. И как ты не верти голодной шеей, когда хотим, тогда и плодоносим. Зато какие формы расцветки, уж я не говорю о содержании. Отращиваем, радуя друг друга гармонии изгиба и узора. Мелькнув сквозь наши перышки и ветки, ни здрасте никому, ни до свидания, ты двинешься по замкнутому кругу, вернешься, но, наверное, не скоро.